Жизнь у храпуна, к сожалению, коротка, потому что храп может сопровождаться остановкой дыхания во сне. И прямо сейчас на нашей медицинской площадке находится пациент вместе со своим доктором. Элина Юрьевна проводит эндовидеоскопию полостей носа. И вот мы на экране видим нос нашего гостя. Да, Элина Юрьевна? Да, Елена Васильевна. Я вас попрошу. Послеоперационный наш пациент. В хорошем состоянии все? Да. Давайте прекратим нашу эндовидеоскопию. Потрясающий человек по профессии продюсер мультипликационных фильмов. Разве могут люди, которые делают мультики-пультики, храпеть? Категорически не могут. Но он храпел, дорогие друзья. Кому это доставляло неприятности, вам или вашей жене? И мне, и жене. Жена отселилась в другую комнату, а я просто, хронически не высыпался. Это на самом деле очень тяжелый процесс такой. Несколько лет это мучений. Дело в том, что у нашего прекрасного мультипликатора была ситуация такая, что причин храпа много, а у Сергея Ефимовича все прям причины были. То есть в этом смысле он чемпион. Елена Юрьевна, я хочу, чтобы вы на этом макете показали, что было с нашим Сергеем Ефимовичем. У него была искривленная перегородка. Этого хватает, чтобы кто-то храпел. Но это было не все. Большие нижние носовые раковины. От этого тоже можно храпеть. Но и это было не все. Небный язычок у него был, провисал, увеличен. И это тоже причина храпа. Да, и вот здесь вот небные миндалины у него тоже были большие. В общем, из возможных причин храпа у этого человека было все. Поэтому за одну операцию доктор должна была исправить носовую перегородку. Еще что сделать? Сделать конхопластику, удалить небные миндалины. Убрать избыток раковин носовых. Да. Удалить небные и миндалины и подрезать язычок. Подрезать язычок, да. И все это красиво зашить. Да. Это женщина-хирург. Это очень интересная часть нашей медицины. Приглашаю вас в операционную, где работает Елена Юрьевна Казакова. Мы полностью выделяем сейчас. Идет операция по лечению храпа. Под контролем эндоскопа хирург удаляет сразу все причины, вызывающие храп. Он укорачивает мягкое небо и язычок, удаляет миндалины, исправляет носовую перегородку. Мы придали хрящу правильную ровную форму. Операция не короткая, но проходит она очень хорошо. И сегодня ночью пациент уже будет спать мирным сном и не храпеть. Ну, вот такая операция. Конечно, мы показываем ее коротко, но на самом деле сколько она длилась, Елена Юрьевна? Чтобы сделать нос и глотку, 2 часа занимает. Но это все равно немного. Конечно. Это все равно немного. Да. Как вы себя чувствуете? Прекрасно, прекрасно. Когда наступило прекрасно после операции, Сергей Ефимович? Месяц надо потерпеть. За месяц все проходит. Но теперь я хочу обратиться ко всем храпунам. Елена Юрьевна, какие обследования должны пройти храпящие люди? Нужно обязательно сделать эндоскопический осмотр. Это носа то, и что вы глотки. сейчас То, делаете? что я сейчас делала. Нужно сделать компьютерную томограмму носа и околоносовых пазух. И очень желательно пройти полисомнологическое исследование. Это запись, как человек храпит ночью. Это важно. Вот это исследование мы вам прямо сейчас и покажем. Это исследование проходит во сне, вы наверняка его проходили. К человеку прикрепляются самые разные датчики. Наша задача посмотреть, нет ли остановок дыхания во сне. Почему нас это интересует? Потому что это уже будет не просто храп, а это будет опасно для здоровья пациента. Когда останавливается дыхание во сне, да, от этого можно умереть. Можно умереть, да. Давайте посмотрим, как это обследование проходит. Вот так проходит обследование во сне. Полисомнография. Всю ночь работу сердца и легких человека фиксируют специальные приборы. За состоянием больного всю ночь наблюдают доктора. Они фиксируют также остановки дыхания во сне, а потом принимают решение, что делать. Ну что, я хочу вам пожелать, чтобы у вас все было хорошо. Ладно? Елена Спасибо Юрьевна вам вообще молодец. Прекрасный, блестящий хирург, лор-врач Елена Юрьевна Казакова. Ненадолго прервемся, а потом продолжим.